Ремонт, замена актуатора. Короче говоря, в чем проблема? Все двери работают, водительская не работает. Вернее, с ключа открывается, закрывается, а нажимаешь на клавишу центра замка или с пульта, бесполезно, 0 эмоций. Значит, начинаем. Первое, что нам нужно сделать, открутить. Вот здесь вот есть болтик, не знаю, видно, не видно, отверткой. В ручке, короче, есть болтик под отвертку. Откручиваем. Затем открутили, вынимаем аккуратненько. Здесь стоят две защелки, их так желательно не сломать. То есть вот эта часть поднимается такими вот небольшими движениями. Вот так вот раз и выходит. Снимаем вот эту фишечку. Так, ручку сняли. Болтик не теряем, все это кладем в салон куда-нибудь. Ну, не на сиденье, конечно, может быть оно грязное. У меня чистое, я, по крайней мере, недавно туда лазил. Значит, дальше в этой ручке, вот где-то вот в этом районе должен быть еще болтик. У меня этой фигни нету. Тут обычно идет такая защелочка, ее отверточкой плоской поддеваете, и там болтик. У меня такая комплектация, что у меня нету этого болтика. Откручиваете его. Далее, короче, снимаем обшивку. Она идет по периметру и по центру, где-то одна на клипсах. Поэтому поддеваем все это дело аккуратненько где-нибудь. Желательно, конечно, пластиком пользоваться, но у меня пластиковой нету фигни. Вот так вот поддели. И потом туда пальчиками залазим и снимаем ее всю. Она, в принципе, хорошо отходит. Вот так вот раз, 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 раз по низу. Дошли до сюда. Здесь перехватываемся. Одновременно снимать и еще что-то делать очень неудобно, скажу я вам. В общем, все это дело отщелкивайте. Что-то не отщелкивается. Вот так вот. Отщелкнули. Значит, убеждаемся, что она у нас болтается. И легким движением вверх. Нет, извините, я вас обманул. Нужно снять еще вот эту беду. Конечно, без нее тоже можно снять. Просто берете и снимаете. Вот, тоже прячете. Вот, теперь нам просто эту дверную карту нужно поднять вверх. Поднимаем и снимаем. Здесь мы видим тросики и провода, которые идут. Так, вам, наверное, ничего не видно. Попытаюсь так снять. Тоже ни хрена не видно, света мало. Провода, которые идут на вот эту вот беду, которая светится, подсветка, так сказать. Все это отцыганиваем оттуда. Вот, сняли, вытащили панельку, убираем ее подальше. Вот она, значит, вот на таких вот клипсах держится по периметру. Вот у меня, я уже вижу, что одной не хватает штучки, надо будет докупить. Вот центральная, значит, здесь тросики, они, в принципе, как бы все просто ставится, там разберитесь, ничего сложного нету. Убираем панельку в сторону, она нам не нужна. Вот здесь вот у нас, короче, фишка стоит на подсветочку. Все, заглядываем в дверку. Значит, здесь у нас идет, ну, у кого-то просто целкофан. У меня тут якобы шумоизоляция, виброизоляция. Значит, снимаем вот это, ну, освобождаем нам рабочее пространство. Нам где-то хотя бы с половинку надо вот так вот освободить. Здесь ручку откручивать ничего не нужно. Снимаем. Так, значит, сняли, вот освободили столько. Нам нужно, в принципе, для работы будет вот это вот пространство. Значит, откручиваем. Сейчас будем показывать, что мы откручиваем. Откручиваем, в принципе, мы здесь почти все. То есть начинаем, значит, откручиваем раз болт, 2 болт, 3 болт. Здесь вот еще с торца еще один болтик. Здесь замок крепится. Сейчас поближе сниму. Значит, здесь 3 торекса. То есть берем, соответственно, специальный ключик, откручиваем все эти 3 болта. И откручиваем еще вот здесь вот тоже болтик на 10. Значит, все это мы раскрутили. Но... Так, вот мы все открутили. Значит, здесь у нас саморез со шляпкой на 10. Здесь тоже саморез со шляпкой на 10. Это может вдруг кому-то пригодится. Значит, здесь у нас идут 2 коротеньких болтика. Остальные, в принципе, все одинаковые, длинные, торексы вы не перепутаете. И теперь нам надо еще сделать одно действие. Вот здесь вот есть такая пластиковая заглушка. Ее надо изъять из двери. Сейчас мы это попробуем в прямом эфире сделать. Вот тут машина с мороза пришла, задубевшая. Надо все это аккуратненько, по идее, делать.
О, вот вроде подцепил. Нет, не совсем подцепил. Во, изъяли. Значит, там внутри есть еще один. Нет, не видно. Ну, тут и не посветишь. Есть еще один болтик. Он вот так вот прям под углом находится. То есть, если дверь у нас, допустим, так вот стоит, то вот так вот мы смотрим, ставим отверточку и видим, что там еще один болтик. Болтик Торекс то же самое. Его выкручиваем. Он держит у нас вот эту самую ручку. Ее в моем случае необходимо тоже изъять, для того, чтобы снять замок. Иначе по-другому все это дело не вылазит. Тяга не отцепляется. Значит, выкрутили этот болтик отсюда, Торекс, да, по которой под углом. И теперь мы можем... О, в принципе, ну, я недавно снимал. В общем, как бы делается, она сразу отсюда не выходит. Обычно поднимаете ручку и вот так вот пальчиками раз, потихонечку, потихонечку, аккуратненько, ничего не ломая. Тут потому что есть хлипенькая резиночка. Как же неудобно-то снимать. Все это дело высовываете. Нам нужно высунуть ее и изъять, демонтировать, деинсталлировать. Короче говоря, тут есть тяга. Вот, ее надо снять. Да, забыл вам сказать, что стекло должно быть обязательно поднято, иначе мы не пролезем вот сюда. Вот сейчас попробую найти еще телефон и попробую посветить все это дело. Так, разбираемся дальше. Значит, смотрите, у нас замок полностью весь откручен, но он у нас не вылезет. Сейчас попробую подсветить, что там у нас внутри. Если вы видите, то идут две тяги. Одна идет к замку, где вот куда ключ вставляете, а вторая идет вот непосредственно к ручке. Их надо отцепить. Сколько я не пытался, даже на снятом замке у меня от ручки отцепить не получилось, поэтому я снимаю полностью всю ручку. Для этого откручиваю еще один. Сейчас я его покажу. Сейчас мы туда залезем. Вот этот вот болтик Торекс. Так, значит, открутили с этой стороны с той стороны болтик вот этот вот Торекс. Нам надо снять вон ту. Чтобы ее показать-то так. Больше уж никак не подлезешь. Короче говоря, вот идут две тяги. И вот эту вот желтенькую, которая такая именно желтоватого оттенка, вот там надо фишечку, вот эту тяга к ней прицеплена, к этому пластику, сначала поднять вверх, а потом высунуть оттуда саму тягу. И все у нас прекрасно снимется. Сейчас мы это и сделаем. Короче говоря, снял я эту тягу. Сейчас попробую показать. Вот так вот это сейчас выглядит. Блин, как это залезть-то оттуда? Куда-нибудь. Вот, короче говоря, снял ее. Теперь остается просто высунуть. Сейчас мы вот так вот даже сделаем, попробуем. Нет, не видно. Нифига не видно. Как бы тут телефон-то так положить. Вот она, получается, я ее взял и видно, не видно нифига. Как так-то? В общем, она отдельная сейчас. И теперь берем. Главное, телефон не просохатить там. Берем и здесь вытаскиваем спокойно, без нервов. Без всяких выкрутасов. Нет, без выкрутасов не получится. Вот, берем и изымаем оттуда часть нашей ручки. Теперь спокойненько, опять же без нервов, мы можем изъять саму ручку. Все, ручка у нас в руках. Что мы получаем? Мы получаем то, что у нас вот эта вот часть, она открутилась. То есть для чего нам нужно было тягу снять? Чтобы вытащить замок. Так, а замок выйдет у нас только вот с этой штукой, с задней частью ручки. Ответная часть, как она? Задняя часть ручки. Короче, внутренняя часть ручки. Все. Теперь, короче говоря, у нас настает ответственный момент. Нам надо вот эту вот все, что вы там нащупываете, это вот все надо вытащить наружу. Начинаем этот процесс вытаскивания. В общем, спустя минутку у меня вот такой вот вариант. Все это дело почти, да, вот оно вылезло наружу. Теперь нам надо отцепить вот эту фишку
В общем, вот изъяли мы, значит, наш замок полностью, отцепили эту фишку, вот эти вот 3 болта торекса, которые сбоку крепились, ручка, соответственно, вот здесь вот идут тросики, вот они тут вылетели немножко, но это ничего страшного. Значит, сейчас наша задача открутить корпус, как его назвать, актуатора, да, где стоит моторчик и все эти прибамбасы. Значит, 1 болтик, 2 болтик, и с той стороны нам надо снять вот этот вот весь кожух. Сейчас перевернем ее аккуратненько. Вот, значит, вот 2 болтика и 3 вот здесь вот еще. Этот кожух нужно снять. Значит, сразу нужно запомнить, что вот этот вот, сейчас приблизим, вот этот вот рычажок, да, вставляется вот здесь вот во второе отверстие. Если в первое отверстие вы ставите, то у вас нифига она будет работать, короче говоря, только, по-моему, на открывание, на закрывание она работать не будет. В общем, один трос двигаться не будет. Значит, пока вы не открутите вот этот вот болтик, у вас кожух не снимется. Я вот тут ломал, ну, слава богу, я вовремя остановился. Как бы вот его откручиваете и отверточкой здесь подковыриваете, и он у вас прекрасно сходит. Вот, короче, сняли мы все это дело, разобрали. Вот сам то, что нас интересует. Вот эта вот черная коробочка, есть актуатор. Теперь, короче, вскрыть эту коробочку, я ее уже вскрывал, она должна легко выйти, и заменить моторчик. Посмотрим, подходят ли они. Вот так вот все это дело выглядит. Моторчик я уже визуально посмотрел, подходит. Вот я их располовинил, 2 половинки. Теперь, значит, у меня есть вот такая вот ручка, извиняюсь за бардак, от Ipsum. В ней вот такой вот актуатор. Да, уже изъял этот моторчик. Вот он. Сейчас будем смотреть, что у нас получится. Визуально они одинаковые. Так что сейчас просто возьмем и заменим. И посмотрим, что у нас произойдет. Значит, это я уже все назад поставил. Тросик, вернее, вот этот язычок, как сказать, рычажок просовываете во вторую дырочку. Тросик там одеваете, и в принципе у вас все должно работать. Но перед тем, как ставить на дверь, желательно бы все это дело проверить, подсоединив фишку, проверить, нажимается или как вообще работает замок. Сборку, короче говоря, производим в обратном порядке. Как разбирали, так и собирали. Здесь ничего интересного нету, поэтому я не буду напрягать вас всей этой бедой. Посмотрим по результату. В общем, по итогу собрали все на место. Ну, естественно, я уже проверил. Без панели. Закрывается. Закрыто. Открываем. Открывается. С ключа работает. Сигналка. Закрываем. Закрылась. Открываем. Открылась. Появилась такая интересная штука. Сейчас, как бы вот это вот показать-то? Она у меня сейчас открытая. Вот, допустим, я сел в машину, закрыл дверь. Так, нет. Вот я сел, вставил ключ, включил зажигание, и у меня сами закрылись замки. В этом состоянии не открываются. Прикольно. И оно само открылось. Ну, естественно, все работает. Стеклоподъемник, все дела. Кнопочка тоже реагирует. Я не знаю, тут не видно, наверное, будет. Да. Открывается, закрывается. Очень приятно, когда все-таки в автомобиле все работает. А не так, как частично, как это было у меня. Когда я купил этот автомобиль, тут и ключ сюда не влезал. Пришлось вот тоже сделать ключ, подобрать под него личинку. Ну, по итогу сейчас у меня все работает. Все 4 двери. Открывается и закрывается. Вот, так что старый Ipsum выручил нового Ipsum. Вот как-то так. Всем пока.